Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня пятница, 27 февраля 2026 года. Сегодня снова с вами я, Зуртан Халтаров, на авторской передаче «Когито Бурята» на Первом Мигрантском радио. Сегодня моим гостем является делегат съезда народных депутатов Дмитрий Ушацкий. Дмитрий, если я что-то пропустил, добавь, пожалуйста. Достаточно для начала. Угу. Всем привет. Так, сейчас мы немножко настроим радио. Ты себя слышишь? Я слышу. Так, я тебя слышу. Так, зрители радио, скажите, мы в прямом эфире или нет? Так, мы должны быть в прямом эфире сейчас. Подождите, я вот это тоже поставлю. Потому что у нас небольшие иногда технические проблемы возникают. Хотел поблагодарить тебя, что взял меня на форум «Свободная Россия» в Вильнюс. Ну вот, давай поговорим на эту тему. Как прошел форум «Свободной России»? Что ты можешь сказать по этому поводу? Поделись, пожалуйста, с моими подписчиками и телезрителями на эту тему. Взял тебя, это, наверное, слишком громко сказано, хотя благодарность принимаю. Мне кажется, что тебя пригласили туда за твои заслуги все-таки больше, чем, да. А что касается самого форума, это, наверное, третий форум, который я посетил, там, с промежутками. Впечатление абсолютно одинаковое. По своему количеству номер это был 14-й, да, форум. И я подозреваю, собственно говоря, много об этом в сети написано, что все 14 форумов примерно история похожая. Как площадка для общения с людьми, то есть спикерами, вживую увидеть многих, так сказать, легендарных, если это уместно, лидеров общественного мнения, там, Ковенко, Фейгин, Каспаров, пожать им руку, это, наверное, да. То, что они вещают, можно, наверное, посмотреть в любом ютубе, в любом канале. Ничего нового, такого прорывного, естественно, там быть не может. Но панели дискуссионные на разные темы, наверное, такой формат имеет право на существование. Другое дело, что когда это было до войны, самые первые форумы, это как площадка такого мозгового штурма для российской оппозиции, тогда это можно было так называть, да, сейчас уже слово оппозиция стало практически ругательным, и на это есть свои причины. Но формат такой сохраняется. Мне было интересно, что, и вообще одно из, наверное, новых веяний, то, что там уже появились вживую и представители РДК, Легион был онлайн, но это показывает, что, слава богу, что за 4 года, да, все-таки люди, которые называют себя российской оппозицией, приходят к выводу, что все эти шарики, выборы и так далее, да, то есть они не работают. Странно, конечно, что это не произошло раньше. На самом деле, конечно, эта площадка форума именно «Свободная Россия», она всегда занимала более такую радикальную, жесткую позицию. Но, тем не менее, одно дело слова, другое дело дела. И наверное, потихонечку наступают эти самые дела. Наверное, то, что я хотел отметить из таких приятных моментов. Большое спасибо. Да, я интервьюировал там тоже участников движения «Свободная Ингрия». И там, как говорится, полярные мнения у Дениса Угрюмова были с Максимом Кузахметовым. Понятно, что это площадка для диалога. Я вообще первый раз был, и меня достаточно порадовало о том, что там именно РДК, они выступали с позиций политических. Да, то есть не военных, не каких-то революционных, а именно как политическое движение. И, в общем-то, мне первая эта панель, которая в первый день проходила, очень понравилась. Там довольно четко, без каких-то там оговорок, были волонтеры приглашены, которые, как одна женщина мне понравилась, сказала, что у меня, говорит, руки по локоть в крови.
При том, что я Наших, так понял, что наших в мальчиков. основном, да, она занимается, ну, как бы вот правильным направлением. Это именно помощь медицинского характера. Вот я поэтому постоянно критикую вот этих, значит, комитет независимости Бурятии, который там в США сформировали. И вот я говорю, ну хотя бы, ладно, вы там, если там такие буддисты, значит, там ни комарика, ни, значит, какую-нибудь букашку не убиваете, да, ну, тогда есть уже возможность. В Америке это крупнейший производитель, значит, медицинского для оборудования различного рода приборов для того, чтобы отправлять их на помощь ВСУ или определенным, не обязательно РДК, но есть ряд других воинских формирований, в том числе чеченские, да, для того, чтобы им там поспособствовать. Ну вот не дошли, не декларируют, боятся, наверное, хотя в Америке чего бояться. И вот на этой неделе, кстати, информация пробежала, что один там из руководителей, ну, он, наверное, когда вышел из детеншена, он, наверное, впервые узнал о том, что он на самом деле и руководитель, и автор декларации там, и так далее. Ну, то есть его защищали таким способом, чтобы на него побольше набросить. Но я говорю, что это, знаешь, ну такая рисковая игра была, потому что на него-то набросили, что он такой там серый кардинал, там за всеми движениями стоял и так далее, а вдруг бы его депортнули. Ну, понимаешь, то есть, и что бы с ним там сделали? Ну, мне там писали люди о том, что с ним готовы были сделать, как говорится, всякие разные, ну, вот эти, знаешь, тролли там и так далее. Ну, хорошо, что американцы, в общем-то, отмолили его, и там главное, конечно, вещь, которую грамотно сделали, это подогнали хорошего адвоката. Не с постсоветского пространства. Ну и вот, давай сейчас перейдем вот к теме, мы последний раз пересекались на митинге, организованном Евромайданом 24 февраля здесь на площади, потому что предыдущий, если я не ошибаюсь, это был целый митинг, мы ходили от консульства, по-моему, Украины до Сейма. В прошлом году, по-моему, если я не ошибаюсь, было движение. До этого я тоже принимал участие. Но, откровенно говоря, так уже что-то из памяти, как говорится, это все. Ну, они же похожие все митинги. Ну и вот. При этом я пришел в 17:30, там был тоже митинг, организованный, как правильно это сказать, вот Марианной, но как они назывались, как их назвали? Если я не перепутаю, это Free Voice of Free Russians, что-то Ага. такое, да, это вот какая-то такая, как они говорят, низовая, значит, Инициатива. Все, значит, они там в масках, все не открывают лиц, да, и, значит, горизонтальная, и в каждом городе у них, значит, сколько-то членов. Ну, то есть мы знаем по Варшаве там Марианну, и вот она, значит, эти митинги, собственно говоря, мы с ней познакомились с Григорием Андреем на этом митинге, это был, по-моему, первая годовщина как раз вторжения, да. Ну, я, честно говоря, был немножко в мягком шоке от организации, да, потому что пришло ровно сколько-то там, человек 5, наверное, может, чуть там больше, и из них там пару человек, увидев, что никого нет, в 17:30 убежало, значит, по разным другим, ну, то есть, собственно говоря, на мероприятие украинцев, там, вот, значит, чеченцы там тоже отдельно организовывали, что пытались. Ну и все, и как бы Марианна опоздала, колонку откуда-то пришлось тащить. То есть организация была настолько никакой, что не выдерживала никакой критики. В итоге микрофон выступила Марианна, выступил я со своей повесткой, там, с РДК. То есть мне было важно. А вот расскажи Да. побольше, потому что я у Андрея Григорьева на всходах коротко прочитал. И там он как бы написал заметку в том смысле, что ты выступил, а потом Марьяна сказала, что... Ну, что-то свое сказала, да? Ну, вот про свое выступление расскажи побольше. У нас с Марианной идеологический спор с самого первого дня. То есть, ну, сначала она там хейтила, соответственно, съезд во главе с Пономарем, объясняя. Ну, это, ладно, тогда это был такой мейнстрим, да, когда он
пытался там объяснить, что он знает, вернее, там, косвенно причастен к убийству Дугиной, и это, значит, ему вся оппозиция на тот момент, белая пушистая в пальто, значит, не могла простить. Как же так? Тут вот террористы, это вообще наши люди, там, тем более Дугина, которую там отмаливали, значит, да, что это она ни при чем, что она там дочка случайно оказалась, ну и все такое. Вот, и на этой волне она тогда, значит, объясняла мне, что это неправильно и все такое. Ну и с тех пор ее позиция, значит, уже вот 4 года войны, ее позиция никоим образом не поменялась. И когда я плакаты у меня были, я распечатал значит, с телеграм-канала РДК, их плакаты, которые они как раз предложили использовать при различных мероприятиях. Вот. Я их вышел, я их показал, она так пожала плечами. Ну, сказать она, естественно, не могла, потому что если бы она выгнала условно меня, осталась бы она вообще одна. Поэтому ей пришлось это, значит, стерпеть. И я, значит, произнес там небольшую речь о том, что посчитал нужным, да, сказать, чтобы как можно, ну, то есть обратить внимание россиян, тех, кто находится за рубежом, на то, что вот у РДК появилась политическая программа заявления, то есть что они из там, как раньше говорили, там 2-3 маргиналов и чуть ли там неонацистов и все такое, они превращаются и хотят быть, и, собственно говоря, имеют право быть, да, силой, которая с оружием в руках отстаивает честь там, нас, россиян, да, которые не смогли в свое время и допустили все это. И обратить внимание, что вот есть такая организация, пожалуйста, кто не может участвовать и воевать, значит, и имеет возможность там задонатить копеечку, пожалуйста. Кто, ну, хотя бы как минимум не хейтить этих ребят и при возможности, да, об этом рассказывать. Ну, вот. И потом, отдав микрофон Мариане, ну, она, значит, соответственно, что-то там такое пробулькала, что, ну да, мнение есть такое мнение, но большинства или там как-то такое мнение другое. Мы, значит, за мир, мы, значит, против войны, войну надо закончить, а оружие, ну, если я правильно там помню, записано, и оружие, которое повернуто будет в сторону России, и люди, которые придут, значит, туда с оружием, в конце концов станут такими же, как Путин, то есть захватив, так сказать, убрав эту власть с помощью силы, логика у нее, эти люди или там другие люди, которые уберут их силой, станут потом такими же. То есть, значит, власть, полученная силой, она такая вот, значит, соответственно, заразная, что-то типа такого, да, то есть она не может потом дальше развиваться, как хочется всем демократично и так далее, а они будут все равно, значит, диктаторами и все. Ну, вот на этом... Ну да, я вот помню, значит, последний раз, я когда с ней на митинге пересекался, это был митинг, помнишь, значит, у монгольского консульства, посольства, значит, по поводу того, что обращение к монголам об аресте Путина. И я тогда тоже, ну, эфир вел, там немножко в сторону отошел, чтобы как меня там за провокатора никакого не держали. Я говорю, ну, почему вот интересно русская оппозиция так вот громко, значит, ну, я вот ее имел как раз в виду, потому что она там что-то очень громко выступала, там требовала от монголов. А я говорю, ну, Путина-то русские должны в первую очередь арестовывать. То есть это вопрос должен был направлен не к монголам с требованием, потому что там потом монгольские эти... Значит, тоже политики, аналитики говорили, да, говорит, если бы мы арестовали его, то вот на границе с Монголией, там кяхта 200-250-300 километров, там танковая часть стоит. И говорит, ну, уже бы через 10 минут эти танки бы мчались на всех скоростях в сторону Улан-Батора, и мы бы там ничего не смогли сделать. Ну, то есть мы бы его просто тупо даже и казнить бы не успели, да, ну, условно говоря, а уж не то, что его упаковать и куда-то в мировой суд отправить. Ну, и потом там действительно поясняли, к нам же вышли вот, собственно, там, видимо, вице-консул и так далее, он пояснял о том, что мы его сами пригласили, то есть это не он приехал,
А монголы пригласили, потому что это связано было с событиями на Ханхилгоне, это там историческая память и все прочее. И потом вот мы там в кулуарах тоже пошли общаться, и я вот спросил эту Мариану, я говорю, ну а вот как же геноциды и все прочее. Ну, у нее логика такая очень интересная. Ну, это ж когда-то типа давно был геноцид, там вы должны типа, мол, схавать. Да, и не должны как бы с нас ничего требовать. И вот в этом отношении приводят постоянно там, значит, послевоенное устройство в Европе, да, что вот немцы там, и вот Дудь это любит, вот эту, Дудь любит дуть. Я вот вчера с трудом осилил это интервью с Кохом, ты смотрел его? Не, я пока еще не... Да, но там надо смотреть на скорости X2, потому что они медленно говорят, и невозможно просто слушать так. И фоном я его поставил, там ходил своими делами, занимался, ну и какие-то вот отрывки. И там то же самое, вот он там, ну как ты считаешь, вот там как там к ветеранам вермахта относятся, там туда-сюда, ну такие, знаешь, провокационные вопросы задает, значит, этому Коху там и так далее. Ну, вроде же сейчас эти-то тоже, которые воюют там в Украине, там они же тоже ветераны, типа тыры-пыры. Ну, Кох-то правильно говорит, что это, извините, это же не мировая война. Раз, во-вторых, по уровню вовлеченности это скорее напоминает локальный конфликт, как война в Вьетнаме, да, ближайшая аналогия. Ну, а потом я говорю, что вы забываете, что нацистская Германия была оккупирована, поделена, был Нюрнбергский суд, трибунал был, всех нацистских, всех преступников, всех, кто так или иначе их же судили, они были отсуждены, кто-то отсидел, кто-то самоубийством покончил, Кого-то повесили. кого-то повесили, естественно, да, то есть Иллюстрация. и в этом отношении этого-то тоже надо требовать от путинской России, то есть и когда вот Мариана, точнее, или любые другие так называемые антивоенные, да, ну исходя из каких-то там гуманистических соображений, псевдо я их называю гуманисты, они исходят, то они должны тогда говорить, что Россия должна быть оккупирована, поделена между вот этими странами крупными, да, которые могут оккупировать эту страну, и должна произвести вот то же самое, что с нацистской Германией. То есть иначе невозможно. И поэтому вот это то, что РДК хочет и второй фронт провести, и, значит, внутренний фронт открыть, да, я так понимаю, то это связано именно с тем, что, ну, в первую очередь русские должны постараться. Это вот, как, знаешь, ну, события, как его, в 1944 году тогда пытались взорвать Гитлера, там же они пытались таким способом, значит, избавиться от Гитлера, арестовать там всю эту нацистскую верхушку и так далее, но у них не получилось. И делали это немцы, военные причем. Прусская военщина, так скажем. И вот здесь действительно имеет смысл, то есть сейчас вот воздействовать в том числе на вот эти, так скажем, условно говоря, элемент вот этот методом подкупа, методом там агитации, различного рода доводов и так далее, для того, чтобы, ну, случился вариант с табакеркой. Хотя я не совсем уверен, что, конечно, при современном уровне там, слежения технологий и так далее, это вообще, в принципе, получится сделать. И вот на форуме «Свободной России» было же такое, ну вот я там в кулуарах тоже слышал, что вроде как, если не вооруженная борьба, то придется очень долго ждать, пока Путин коньки отбросит. То есть и для многих революционеров, так скажем, да, людей, вот, которые непосредственно помогают, в том числе Украине, это понятно, потому что война может затянуться в Украине на очень долгий период. И в этом отношении, естественно, любые, я считаю, движения в сторону того, чтобы путинский режим сам себя уничтожил, либо ему помогли уйти, это одно из альтернатив продолжения вот этого, чтобы война это быстрее закончилась, но ее нужно так или иначе переносить будет туда, внутри России, внутри наших регионов в том числе. Но для этого, конечно, я тоже считаю, что украинская сторона, она должна тоже немножко активизироваться в этом направлении, но я так вот 4-й год жду, и нет. Хотя ты слышал же, что Рада Украины, она подписала такой, ну, то есть законопроект о взаимодействии с национально-освободительными движениями. Вот расскажи, пожалуйста, немножко про Балтийскую республику. Как там все?
у вас? Ты заход сделал такой длинный, я приготовился про партизан Ну и про рассказать. партизан тоже Ну, самое расскажи, да. насколько я просто понимаю и немножко знаю, что РДК, конечно, этим вопросом тоже занимается, потому что акция прямого действия внутри — это одна из частей как раз их, да, их позиции и их как бы направления, да, и это важно действительно, потому что, то есть, и, как мне кажется, это должно нарастать, там, быстро уж или медленно — другой вопрос, в связи там, с ухудшением жизни, с пониманием многих людей, что действительно это идет в тупик, Путин страну, ну, кто-то будет это быстрее понимать, кто-то медленнее, там, все. А что касается, ну, перед Балтийской республикой, в принципе, власть и такие империи, собственно говоря, и власть меняется там, ну, тремя способами, да, либо это внешнее воздействие, выборы, вернее, мы сейчас уже не берем, да, потому что на выборах эту власть не сменить, все это уже, слава богу, поняли. Там можно, конечно, пытаться играть там в полдень против Путина для каких-то собственных там целей, но это не про смену власти. Там революция тоже, как мне кажется, сейчас в России невозможно, потому что народ этот не способен к таким движениям в силу разных там причин. Вот. Ну и остается только либо военное поражение, оккупация, что, мне кажется, тоже сейчас, да, на сегодняшний день это достаточно утопический вариант, потому что, ну, никто не хочет этим заниматься. Оккупировать все-таки это не Германия, оккупировать Россию — это другая история, да, это ядерная держава, площадь, естественно, да, то есть совершенно какая-то, да, немыслимая. Вот. Поэтому остается, да, дворцовый какой-то переворот, табакерка, и пускай будет современная табакерка, там ведь новичок работает в обе стороны, да, там, по идее, можно намазать трусы всем, кому надо. То есть я так понимаю, что будет какая-то воля со стороны элиты, так называемой, то... Ну и BP ботином, если я вот не помню, у Навального вот траванули же. Мы, кстати, если хочешь, помнишь же, мы вот рассуждали, когда ехали туда, в Вильнюс, зачем, вот, собственно, Навального траванули вот этим ядом древесной лягушки? То есть, как ты считаешь? Ну, если, опять же, тут теория заговора, если верить тому, что это действительно правда, мне кажется, что это, ну, я согласен с Эйдманом, да, по этому поводу. Вот его версия мне нравится, что это было такое ритуальное. Ну, собственно говоря, и новичок же был, да, такая же история. Выпустили, понимая, что могут найти, да, то есть, что мы ничего не боимся, да, мы вот будем травить, убивать, и плюс еще, значит, если это действительно был такой яд, что он убивает не только тело, а дух, и, соответственно, исключает вариант вот этого мистического возвращения, да, Навального в той или иной рекарнации, то есть это значит убить его, так сказать, и душу, и тело, и все. Ну, я, в принципе, учитывая все эти варианты шаманские Путина, опять же, да, вот этого шамана Габашева, который да, якутского, который да. шел, тоже они там его, да, казалось бы, ну идет человек, идет, что такого-то. Боялись же, да? Не, ну там, знаешь, я тоже вот рассказывал, я хоть с ним не пересекался в это время, но я следил в СМИ, как это шло. И понятно, что там в Якутии они знали, и там даже пытались его вернуть, потому что он там раз 5 или 10 порывался, значит, на тележке, с тележкой с территории Якутии укатить. И даже говорят, что в тот момент выслали кого-то. Но они поговорили, значит, и, в общем, он убедил этих людей, так скажем, полукриминального или криминального происхождения, что вот он, ну, идет, как бы, да. То есть, этот человек, в общем-то, несмотря на то, что действительно у него психические заболевания и так далее, он умел убеждать людей. А когда он в Чите, это такой, так скажем, каторжанский старый край, военный там, да, и так далее, он собрал на митинг там больше 700 человек, там даже за деньги столько не собирали людей, понимаешь?
И я понял, что действительно, то есть это движение, это вот как знаешь, в Форесте Гампе фильме он там бегал, короче, и за ним тоже начали бегать, и он там толпу, короче, огромной толпой через всю Америку туда-сюда бегал. То есть это именно вот действительно такой человек, который вокруг себя собирал. И когда они уже пришли в Бурятию, там группа была человек 20 или 25, а может быть и больше. И я представляю, они испугались именно в тот момент, когда вот действительно большое количество, значит, людей добровольно сами за ним пошли. То есть, и я это, ну, в общем-то, воспринимал как, значит, такое внутреннее, знаешь, и они это, видимо, считали, провели всю эту информацию. И, естественно, нужно было его задержать, и, видимо, готовили операцию на таком контрольно-пропускном пункте в Сотниково. И там вот этих дрессированных шаманов бурятских пустили, значит, и они там говорили, вот ты дальше 10 километров отсюда не пройдешь, короче. И один там, ну, такой пьяница, значит, он, значит, ему утверждал, что вот там тебя на КПП возьмут. И там тоже коммунисты участвовали, значит, в его спасении, и они что сделали? Там один поэт, он разместил их у себя в доме, не у себя в доме, а в доме, в котором он снимал. И потом, значит, в 5 утра, они после того, как помылись, значит, ну, гигиену всю эту сделали, короче, в 5 утра они автомобилями через этот пропускной пункт проехали. И поэтому и пришлось их брать, значит, получается, на границе между Иркутской областью и Бурятией. И это отсрочило, получается, стояние наше на площади Советов на одни сутки. Потому что сначала этот ОМОН перебросили его блокировать и взять шамана, разогнать их всех. А потом на следующий день они приехали и уже разгоняли тех, кто стоял на площади в Улан-Удэ тогда. Ну, и я думаю, что действительно это такое, знаешь, пассионарное, так можно сказать, хотя я не люблю это слово. И вот люди, они как бы, знаешь, вышли, короче. То есть вот появился такой человек. И действительно, я думаю, что вот эти вот все окружения, потому что вот я с удивлением узнал, что в Москве, в других крупных регионах, да, тоже вот эти люди мистически, так скажем, настроенные, там огромная поддержка, причем люди это не бедные. Они даже могли быть ватниками, но они поддерживали именно вот движение шамана, что вот идет человек там и так далее. И, конечно, его до сих пор мучают, короче, до сих пор в дурке держат, колят, естественно, и так далее. Ладно, мы немножко отошли от темы. Да, вот расскажи, пожалуйста, значит, и про партизан. Ну, про партизан, ну, собственно говоря, все, что можно рассказать, я уже рассказал, что они, конечно же, есть, ряды их пополняются, там, к сожалению, многие ребята попадаются, да, на всяких акциях. Ну, опять же, это такая история, если есть там телеграммы и знают 2 человека, значит, соответственно, знают и, возможно, и майор какой-нибудь. Вот, поэтому мы можем пожелать только им удачи, быть аккуратнее, но тем не менее поезда с взрывчаткой и всякие там релейные шкафы и так далее, это, если это уничтожается, мы можем только это приветствовать и, так сказать, да, вот. То есть любые формы сопротивления, как, собственно говоря, написано и для достижения своих целей, они, мне кажется, вполне уместны. Вот. Что касается Балтийской республики, это ну, Калининградская область нынешняя, территория, которая сейчас находится как бы по отношению к России полным эксклавом, да, значит, окружение недружественных к этим людям, которые сейчас проживают в стран НАТО. Вот. И есть такое движение, значит, я его участок, опять же, у нас горизонтальное движение, не оформившееся пока еще, и пока мы находимся в таком, да, в режиме собирания сторонников. Вот. Есть, соответственно, люди, и проживающие внутри Калининградской области, ну, с ними вообще аккуратно очень приходится общаться, да, но сочувствующих, так сказать, и этой идее о том, что это балтийское, ну, условное название, да, там, оно так принято, потому что потом это будет решаться наверняка на референдумах каких-то. То есть этот регион, он и всегда был немножко отдельный, да, это самая западная территория страны. Понятно, что со своей непростой историей, доставшейся, в общем-то, после Великой Отечественной и Второй мировой в виде трофея, да, там
были выселены оттуда все местное население, ну, как что положено, да, в общем-то, в России это неудивительная история, да, в СССР в том числе, когда местное население заменяется там полностью на послушное там и некоренное, вот. И сейчас эта территория находится, вот, естественно, и в экономической, и в сложной ситуации. Но, слушай, вот говорят о том, что на территории, значит, Калининградской области, Балтийской республики, ну, находится примерно 100 боеголовок. То есть ты слышал об этом что-то, какую-то информацию? Или это в составе вот этого Балтийского флота, или там какие-то, ну, я не знаю, там аэродромы, может, там пусковые установки там какие-то? есть и все эти истории С-300, там и все там размещено было в свое время. Там понятно, что посчитать их сейчас вряд ли. Ну, я думаю, что разведка стран НАТО имеет эту информацию, соответственно, точки, потому что территория не такая большая там, да. Вот. Но она, катаясь по ней, я видел, насколько она милитаризирована, потому что там везде военные базы, причем базы такие достаточно серьезные, то есть уже с периметрами там и с датчиками, и камерами. Видно, что это такой был, вот я там последний раз, понятно, был до начала полномасштабной войны, и как бы такой новодел. То есть и проживая там последний вот год, наверное, видно было, что самолетики там летают, значит, тренируются. То есть такая милитаризированная история. Вот, плюс там у нас же Балтийский флот, да, и все вот эти флаги на балконах флота, и люди, ну, то есть люди, конечно, там в основной, наверное, массе своей достаточно политизированные, если так можно сказать, там, ватники, да, потому что, ну, собственно говоря, заселялась она с такой целью, да, что и пропаганда там работает по полной программе. У меня все соседи, ну, большинство соседей моих, там они, значит, все, значит, на стороне, понятно, Путина находится. Вот. Но, тем не менее, потенциал у этой области, да, то есть это территория в центре Европы. Значит, соответственно, Европа как минимум заинтересована в том, чтобы вот эти боеголовки, которые там стоят, они были оттуда убраны, то есть область была милитаризирована, и дальше уже она была, то есть тут есть несколько вариантов. Вариант первый, это должна быть какая-то свободная экономическая зона, что, в общем-то, попытки делались уже неоднократно, но потом все это сворачивалось. Должны быть какие-то визовые, ну это я, опять же, программа минимум, визовые послабления для жителей там, да, и, собственно, обмен экономический, туристический с ближайшими соседями, с Литвой и Польшей, да. Ну, вообще, как бы, мое видение такое, что это должна быть отдельная страна, Балтийская республика, дальше там различные союзы, в идеале это, конечно, должен быть Шенген. Часть Европейского конечно, Союза. Потому что само расположение об этом, да, говорит. Вот. Ну, а дальше это будет только на руку и жителям, и самому краю, потому что эта земля, ну, на мой взгляд, она сейчас находится в достаточно плачевном состоянии, потому что все, что строили тогда немцы, это все успешно похоронено, а там все эти годы советского, так сказать, правления там стиралось все немецкое, начиная от замка королевского и заканчивая там какими-то кирхами и все вот это вот брусчаткой. Вот. Я заметил тенденцию, что... байка есть такая, что до сих пор самая такая хорошая дорога, это, короче, автострада, которая построена на Берлин вроде как. Ну, там не то, что хорошая, там она есть, да, она идет из Кёнигсберга до Берлина, там, то есть видно, меня тогда это поражало, что она была, ну, как положено, автобану, значит, с разделительной полосой, и, то есть, вся вот эта вот история немецкая. А сейчас это используется практически там, ну я могу там соврать по километражу, но сделана дорога часть только, то есть она не четырехполосная, а двухполосная. Вторая часть после разделительной полосы успешно зарастает, а это, значит, пользуется, да, то есть она вот идет. Ну, то есть это такая тоже один из показателей того, что, ну, ничто не мешало две дороги эти обслуживать. Причем много дорог было построено от чемпионата мира, там, да, вот автобаны местного значения, то есть деньги туда влили. Вот. Но я просто хотел обратить внимание, что как раз вот это стирание немецкости, прусскости, оно было, но люди, значит, живущие где-то там, так сказать, в основной России, как они там обычно говорят, они-то как раз приезжают в Калининград и пытаются выискивать
вот эту вот немецкую идентичность, да, то есть они там как бы новострой-то не очень смотрят, то есть они бегают, значит, по всем этим маленьким городкам, где еще сохранилось, пытаются, значит, брусчатку сфоткаться, вот этих вот черепичных крыш, чего, допустим, нет там в каком-нибудь Омске, там, Хабаровске, да, там своя история, но они ищут вот именно, не, то есть они приезжают в Калининград, как в Кёнигсберг, и пытаются, значит, найти вот это, и, но поэтому, значит, и здесь есть потенциал и туристический, и экономический, и все. И, в общем, эта земля, ну, на наш взгляд, достойна более хорошего развития. Вот мы с тобой познакомились на съезде народных депутатов. Расскажи немножко вот, значит, о деятельности, в каком сейчас этапе находится, значит, из последнего я помню о том, что, в общем-то, я так понимаю, что Конституцию утвердили, там идут какие-то, значит, внутренние, наверное, вот работы по поводу законотворческих проектов. Но в целом вот у людей, кто со стороны, я помню в самом начале там было очень много журналистов, и я тоже с одной журналисткой познакомился, она вроде как фрилансерша польская. Полька она, и вот последний раз, значит, я ей где-то год или полтора назад писал, спрашивал, придет ли она или не придет. И вот она сказала, что для людей не русскоязычных, ну хотя она говорит по-русски, но она говорит, что очень сложно ну, быть на заседаниях как будто бы парламента, слушать там, да, доводы и так далее. И это вот журналистам, которые привыкли быстро вот эти новости печатать, давать там и так далее, где вот прям, ну, короткую информацию какую-то дают, да, чтобы они там быстренько выписали. И для нее это было очень сложно там сидеть большое количество времени, да, ну, кто не привыкший к такому. А как вот на каком сейчас этапе будет, ну, что планируется в будущем, то есть есть ли у тебя какая-то информация, потому что я с нетерпением жду, когда, значит, новый съезд будет проведен, и потом, если ты можешь об этом, конечно, говорить, вот ситуация с тем, что вот там какое-то разделение было, там еще что-то, вот, если какая-то информация или... Ну, скажи, что можешь Ну, сказать, как понятно. говорится, чтобы там... Я считаю, что проект сам по себе был и есть вполне замечательный. Опять же, я как бывший депутат, мне как раз это интересно даже с точки зрения там, самообразования, да, потому что какие-то работы над потенциальными законами новой России, там, причем неважно в каких там она границах будет, это ну, такое вот как для самообразования, мне кажется, интересно. Понятно, что журналистам, ну, наверное, им проще прийти на пресс-конференцию и в конце что-то там выжатую какую-то выжимку получить. А сам процесс, он для нас, там, людей, которые как бы имеют это политические какие-то там, ну, может быть, амбиции, громко звучит, ну, там, жилку, да, так. Вот, ну, это интересно. Ну, сейчас пока планируется на май, насколько я знаю, наконец, не знаю, может быть, там будет, не будет, тоже время покажет. Ну, то есть, так что мы законов много, писать еще можно там кучу всего. Другое дело, что есть как бы определенная такая, не знаю, не то что усталость, а неопределенность, да, потому что ведь все-таки тогда был этот проект рассчитан на какой-то короткий промежуток, полгода-год, все рассчитывали, все думали, надеялись, что вот сейчас будет там контрнаступ, и тогда это будет востребовано, да, вот, но так как уже понятно, сколько времени все это длится, все это откладывается и так далее, то есть перспектива вот той победы Украины, которую мы видели вот тогда, что чуть ли не до Москвы, да, там Бабченко собирался на Абрамсе приехать, замечательно было бы, но сейчас это, понятно, все немножко туманно, к сожалению, вот, и, соответственно, наш, так сказать, труд, он пока так идет так, на полочку, в столик и все такое, вот, но, тем не менее, наверное, ну и, собственно, с этим и был связан этот раскол, потому что, возможно, там, часть людей что-то хотели, видели другое, ну, то есть я уж не буду там в кулуарные эти там денежные вопросы вникать, потому что эти кадровые вопросы, к сожалению, ну и вообще, то есть у депутатов, в общем-то, и вообще... Ну, мне кажется, это же наоборот показало, что платформа-то изначально была демократичная. То есть Ну, появилась конечно.
некая фронда, да, некоторые раскольники, которые, в общем-то... Да, я в общем-то, не считаю, что там не надо там сраться оппозиционерам. В этом и заключается политика, да, то есть можно назвать это срачем, можно назвать это дискуссией, и это нормально, да, то есть в парламентах люди морды бьют друг другу, там, и там, помидорами, там, яблоками кидаются, это нормальное выражение, ну, каждый по-своему понимает, но мне кажется, это вполне, да, там, говорить уже, если копаться там о порядочности и дальше, ну вот Мгм. там, вот, поэтому сейчас пока вот в такой стадии находятся, то есть люди есть, люди Ну, работают, очень интересно, приглашайте, обязательно приду. да. А вот еще сейчас как раз возникла такая идея у некоторых, ну, наших, в том числе, соведущих, ведущих, короче, нашего радио, да, мы вот 24 числа как раз, вот когда встретились на площади, так немножко перекинулись о том, что значит, огромное количество, ну, на самом деле, если посмотреть, да, беженцев, тех, кто получил статус беженца здесь, да, то есть именно политического, и это не только, значит, бывшие граждане, значит, Российской Федерации, да, а это в том числе представители постсоветского пространства, да, это большое количество активистов, значит, из Центральной Азии, не говоря уже про другие регионы, ну, как Беларусь, например, понятно, и Украина. И вот возникла идея, вот я думаю, что она назревала на самом деле давным-давно, и вот сейчас некоторые активисты, вот они делают попытки, значит, создать еще одну площадку здесь, именно варшавскую, польскую варшавскую, для того, чтобы вот как раз взаимодействовать, в том числе в деколониальном. Хотя я вот не люблю слово это деколониальное, я люблю больше как национально-освободительная, суверенистическая позиция, да, о том, чтобы работать как раз целенаправленно на вот идею суверенитета. И в этом отношении и съезд, и форум, съезд народных депутатов, и форум свободных народов пост России, они как бы, ну, хорошие площадки. Но однако вот именно локальную такую площадку сделать, чисто варшавскую, как ты вот считаешь, во-первых, имеет ли смысл для нас, тех, кто здесь территориально в Варшаве находится, ну, потому что если мы ее организуем, понятно, что это будет взаимодействие, в том числе и с, так скажем, местными органами власти, и в том числе я думаю, что при определенной организации добьемся того, чтобы и будем и в МИД нас будет приглашать польские для консультации, то есть потому что каждый фактически из активистов, проживший уже там более 4 лет, он по многим вопросам становится специалистом, например, как вот быть беженцем и не знать какую-то информацию. Как ты считаешь, хорошая идея? И что бы ты мог, ну вот, твое видение вот такое, если бы такая площадка создалась, вот на что мы должны будем в конечном итоге обращать внимание для того, чтобы наша деятельность вот она началась и продолжалась, так скажем. Ну, мне кажется, что это замечательная идея, и, собственно, к ней с разных сторон там и съезд народных депутатов подступал, и на форуме «Свободных России», ну, пост России, это вообще понятная история такая. Вот, мне кажется, что это правильно, это своевременно, ну, а, то есть, во-первых, ну, в процессе общения, так сказать, с коллегами мы выработаем повестку и так далее, но самое важное, как мне видится, в этой истории, это влиять на европейские, да, власти, европейских политиков, с той точки зрения, чтобы вот этот вопрос, вот эта деколонизация слова, которое ты не любишь, да, или там распада тоже как бы не то, рационализация, да, вот это России, то есть как государство, и разделение ее на какое-то количество стран перестало быть вот этой пугающей идеей для мира, да, потому что не секрет, что сейчас, так сказать, мейнстрим в европейской, в американской политике, да, это то, что
не надо Россию, значит, трогать, пусть она будет ужасная, там, страшная и так далее, но одна. То есть вот пусть будет один Путин, да, чем придет какое-то, значит, количество там каких-то еще там непонятных бандитов, и будет их там 10, 20, 30, и для мира это кажется ужасно. Почему-то никто не думает о том, что эти страны вполне себе возможно станут мирными, а я так верю как раз наоборот в это. Потому что если люди делятся какие-то там по каким-то границам заранее договоренным, да, и естественным, возможно, и то тогда, ну, мне вообще кажется, что во главе всего этого угла злобности русских, там, не знаю, слово русских тоже в этом смысле я не очень люблю, а там россиян, да, или тех, кто там сейчас, то это самая главная империя, да, то есть вот это вот чувство от моря до моря мы великие, да, там и можем повторить, а если убрать у них вот это вот чувство гордости, ведь гордиться больше будет нечем, да, и тогда и повторить не смогут, и ничего. И пускай занимаются, значит, люди своими огородами, соседними там какими-то дорожками, ну вот как-то перевернуть вот этот вектор. Ну да, потому что вот смотри, сколько денег тратится режимом Путина на войну, да, там что-то там какие-то сотни миллиардов чуть ли не в день, да. И приводят обязательно примеры Якутии, Бурятии, вот там и отсутствие дорог, просто мостов, различного рода инфраструктуры и так далее. Ну, то есть это серьезно бросается в глаза. А когда ты в Европе живешь, да, я уже привык к тому, что, ну, везде асфальтировано, везде, значит, тротуар лежит, везде просто-напросто, ну, нет мусора, там, какого-то дерьма собачьего там, и так далее. У меня там, ну, где я живу, там есть такой околоток, где действительно там какой-то мусор купится и так далее. Я регулярно высылаю, значит, фотографии и регулярно приезжает, чистит. То есть там нет такого о том, что... Я уже даже хожу, и где вижу мусор, меня это начинает раздражать. То есть, а люди, вот я вспоминаю, да, некоторые, я таксовал в Улан-Удэ, и я помню вот такие районы, где просто, ну, вот люди среди мусора живут. То есть они вот уже не замечают вот этого, ну, как бы, того, что они живут в мусорке, фактически. Понимаешь, то есть вот заезжаешь в район, там, значит, деревяшки какие-то стоят, еще что-то. То есть, в принципе, в них при нормальной эксплуатации этих домов очень хорошо жить там. Все нормально. Но когда вот это горы мусора, которые вот эти люди же сами там живущие плодят, то есть это просто отсутствие самоуважения к себе. И естественно, что живя вот, например, в Европе, допустим, те же москвичи и так далее, они могут не видеть эту разницу, потому что Москва это вот... И лишний раз общаясь, например, с представителями московской так называемой оппозиции, да, ты понимаешь, что вот как они страшно сильно далеки вообще от, так скажем, того, что, вот, допустим, в той же Бурятии или в той же Балтийской республике творится, например, да. Поэтому, безусловно, что мне так кажется, что сепаратистские движения, вот как не национальные, даже националов иногда критикуют, да, у вас там что там, вы там Бурятию хотите, там от Енисея до Амура, там Якутия, там тоже якуты хотят, Саха и так далее. А вот, значит, Смоленская республика, Псковская, та же Ингерманландия и так далее, мы вот за политическую нацию выступаем. Но это понятно, но ведь, как тебе правильно сформулировать, там понятно, что еще и Смоленск, значит, Псков, все вот эти соседние регионы, значит, с Москвой, они же страдают от обезлюдивания. Там даже есть статистика, что, допустим, до 90, до 89 года там чуть ли не в 1,5 раза больше в Смоленской республике жило людей, да? А куда они подевались? Они же не могли просто вымереть. Их Москва просто высосала. И теперь вот этот московский регион очень богатый, в том числе за счет ресурсов. И это, как, знаешь, такой то ли маклер, то ли как, людей вытягивает из соседних регионов, да, все ресурсы там, значит, все налоги платятся в Москве. И вот он сидит и распределяет. Нам там 100 тысяч рублей, а этим там 20 тысяч рублей. И сейчас эта война, вот она как раз показала, что в основном откуда
народ выгребается из регионов, как раз из тех регионов, которые Москва грабит, в том числе соседних. И это очевидно, что через какое-то время это все накапливается. То есть некоторые говорят, что Путину, мол, длинная война эффективна, ну, то есть ему она нужна именно, что длительная война. А я вижу по сообщениям о том, что уже хлеб в Улан-Удэ, там булка хлеба сомнительного качества 80 рублей стоит, 70. То есть это еще в таких магазинах, где дешево. И я понимаю, что все не так просто. То есть вот эти люди, которые говорят о том, что Путин может хоть сколько угодно долго вести войну, да, они живут где-то, наверное, в Москве, где и зарплаты выше, и обеспеченность, так скажем, вот это выше, и товара, условно говоря, на ту же 1000 рублей можно купить больше, чем, допустим, в Бурятском регионе. Потому что кто из Бурятии ездит в Москву, они там поражаются. Ну, понятно, что не в дорогие магазины, а в какие-то обыкновенные, что там как дешево. И вот это создает ложное впечатление, я считаю, что вот эти вот московская, так скажем, оппозиция, она живет несколько в других измерениях. И в этом отношении, конечно, вот если мы здесь будем делать, когда точнее будем делать ассоциацию, то я считаю, что можно пригласить, конечно, московскую оппозицию в качестве там, наблюдателей и так далее, но я считаю, что ее нужно исключить из этого видения. Потому что проводниками именно вот этой имперской, неопутинской вот этой позиции, да, по единой неделимой, как раз является вот эта вся масса интеллигенции, масса вот этих оппозиционеров, которые вот там типа антивоенные и все прочее, но они же понимаешь, почему вот так выступают за вот это все там. Потому что понимают, что если регионы отпадут, станут независимыми, суверенны и начнут платить, собирать налоги сами, тратить эти налоги на свою собственную инфраструктуру, на своих собственных людей и так далее, Москвы-то не будет. То есть их привычный мирок-то разрушится. И вот, мне кажется, в основном из-за этого вот этот рост имперства. То есть я считаю, что в разных регионах он там, конечно, есть как идеологически, но когда, допустим, сейчас вот начнут выгребать снова из регионов людей, люди скажут, а что я за чьи интересы? За интересы какого-нибудь москвичонка, что ли, буду умирать там, или еще что-то в этом роде. То есть постепенно, мне кажется, вот эта идея, так скажем, деколонизации России, распада его, да, а я вообще считаю, что на самом деле, что нужно в том числе призывать западные страны к оккупации. Оккупация именно не военная, а с точки зрения того, чтобы вот эти все деколониальные процессы провести без того, чтобы, ну, как рисуют, да, значит, вот эти всякие образы там и так далее. Вот Германию разделили, проблем же не было. Ну, опять же, оккупация. Это же самое. Ну да, я про это и говорю, что вот многие страны, вот, они были поделены, например, тот же Вьетнам, например, ну да, там совпало с национально-освободительным движением, да, и коммунисты там эту, так скажем, направление это возглавили, да, ну вот пример сосуществования двух идеологий, это вот Северная и Южная Корея, да, то есть Германия та же, например, которая была поделена, но кто говорит, был в ГДР, ну так там капитализм был, то есть качество жизни людей было там значительно выше, чем в остальном социалистическом лагере, это очевидно. Ну, потому что это была передовая, так сказать, Западу показывали, что вот социализм это хорошо, поэтому в Берлине построили эту башню телевизионную и все такое. Я знаю москвича, которого можно смело позвать в нашу ассоциацию, это Денис Капустин. Вот, который, в принципе, возглавляет РДК, и у него есть, и у РДК есть замечательная идея, то есть по вот этой как раз русской, да, потому что они в этом плане националисты, и я почитал программу и много слушал там и Ениса, и там, кардинала, да, то есть у них совершенно нормально разумный национализм, который имеет право на существование. То есть здесь мы должны понимать, что если... То есть русские-то, по сути, тоже лишены своего государства. Москва же это ж не русская история, это просто имперская. Да? Это не про нации, не про что, а просто про деньги и про вот это вот высасывание, как ты правильно сказал, денег из регионов. Не имеет... Ну, это Орда, по сути, да, то есть только что в той реинкарнации. Но в защиту Орды могу сказать, что устройство внутреннее политическое ордынское, оно было... более
Не более, оно вообще в принципе на основе демократии было построено. Ну, Это так называемая военная демократия. Да, ну я имею в виду больше, наверное, такая. Именно вот, Не, мне кажется, что вот этот миф об ордынском, знаешь, это же как возникло, там немецкие ученые приезжали, и, значит, нужно было доказать, значит, в те времена, там, при Елизавете, при Екатерине, о том, почему, ну, в общем-то, у них вот это крепостничество, которое всех поражало, да, что во всех странах практически оно было, ну, знаешь, как такое, ну, легенькое там, да, в Германии, там, ну, да, продавали тебя, но там это никак, ты как раб не выглядел. И это же всех поражало о том, что почему так. И вот эта попытка была просто объяснения, да, почему мы своим собственным народом как рабами торгуем, да, там за борзых щенков меняем и так далее. И это Путин, кстати, же хвалится. Он же говорит, у меня же дед крепостной был, а я вот президент, типа, ну, какой-то якобы, хотя, ну, я не знаю, насколько там у Путина были какие-то крепостные, мне кажется, ну, что не крепостные были, а эти были. Как если у него отец погиб на фронте Второй мировой. Не, он же... Не, Не, кого? он Лукашенко же, это? не, у этого же, как его, ты что, он же был, говорят, этим, вертухаем каким-то был. Ну, это значит Лукашенко, да, он там проговорился. Ну, просто, что отец погиб, а как он тогда родился, если он там 50-го какого-то. Ну, то есть, понятно, что Путину верить в этом смысле не стоит. Так, наше время, к сожалению, подходит к концу. Мне кажется, мы должен, ну, как бы, я тебя еще, наверное, приглашу, потому что не все вопросы обсудили. В общем, Дмитрий, благодарю за то, что пришел сегодня на нашу передачу. Большое спасибо тебе. Ну и чуть-чуть, немножко в окончании передачи, есть ли пара каких-то слов для наших слушателей и зрителей? Ну, во-первых, спасибо тебе тоже и всем зрителям, которые выслушали наши такие, да, занудные монологи и диалоги. Вот. Всем желаю добра, всем желаю окончания войны, ну и удачи в жизни. В общем-то, спасибо. Ну, большое спасибо, друзья. Как всегда на моем канале все знают, как я прощаюсь. Бурятская национальная идея, Бурятия для бурят, бурятам бурятскую власть и Бурятия от Енисея до Амура. Только так и не иначе. Подписка, лайк, репост приветствуется. Всем пока и до новых встреч.